Итак, здравствуйте, это влог во влоге. Влог во влоге. Ну все, мы заселились. Вот мы начинаем тут уже. Сейчас у нас вот возьму. Блин. Он огромный. Из него сейчас вывалится. Настя, а почему не было подстраховки снизу сделано? А чё, надо же поплотнее Это не было страховой сделать. случай. Снизу. Блядь. Итак, перекус такос. Настя, ну кто так делает? Надо было завернуть еще один. Дай Завернуть. мне вот чем-нибудь вот подложить. Чем? Салфетки? Нет, еще один есть. Итак, у нас продолжается влог. А ты разве уже снимаешь? Да, теперь моя версия будет горизонтальной. Здорово. Шашлычники и маленький. Короче, сейчас мы Фотограф. так Маленький щекотим, лучок Медведь насаживаем. едет. Раз, два. Маленький Йети. У нас свой персональный. Ага. Это туалет он там стоит, как вы думаете? Слушай, а может теперь наоборот раскидывать? Когда приехали в романтичное место. Вон наше окошечко, а вот тут туалетик. Ой, да красотища такая. А там кто живет? Дед Мазай. Семья похожа на... Так, в общем, мы пришли. Тут овраг. Тут дом, запрятанный во враг. Там вышка. Что такой вот вид у нас. Годом! Ура! С Новым годом! Можешь успокоиться меня? У меня прихват какой-то. Сам ты не доклад. Да с Новым годом! Поздравляю! Шашлындос, машлындос. Ну, посмотри домой, вот он реально готовый. Домой сейчас просто свечку Вкусненько, да? Да, сейчас он пожарится и я Так, я тут мясо доделаю чуть-чуть. Ну, я тебя ловлю, слушай, ты вот- дожаривай. Да? Ну, ты сохнет пока. Так. Давайте, подожди. Не бойся. Влад, по тебе прям так и написано, что очень интересно прям. Давай, поднимите ваши руки. Ходи давай. Черт! Так, супер история о том, мальчики пытались дома сделать потеплее, зажгли камин, и нам жопа. Печка. Какие городские ребята знают, как печкой пользоваться? Не камин, а печка. А в чем разница между камином и печкой? Расскажи, пожалуйста. Короче, вот, Печка вот вообще сразу выходит. наш дом, и все плохо, потому что там прям смог стоит, и мы пошли гулять. У камина. Вон там Влад раком стоит, посмотрим на него. Вот он, Потыкай его. я тыкаю. Влад, я себя тыкаю. О, смотри, какое звездное небо. Чай. Потому что могу себе Смотрю позволить. на звезды. Знаете, не видно? А почему ты пьешь чай на улице, Влад? Потому что могу себе позволить. Вы только против света стоите, ребята, еще плохо видно. И не надо. Грациозность. Глань. Ты что там, бодитка, делаешь? Маленькая есть. Блин, что без фокуса? Я слежу за тобой. Ты не сопрешь нас? Ты не съешь, ясно? А, она слилась с темнотой. Подождите, я, кажется, вижу. Вот так вот и происходят эти истории про Йети, блядь. I see you. Ты пыталась. Вот все, ты в фокусе. Почти как вы в танцах. Труба ебашь. Труба, значит, вообще Не сильно. видно. Да вон, херачь. Анастейша. Анастейша. Блин, я забыла. Как тебя? Йети. Вот. Что, боитесь камеры? Вы боитесь камеры? Боитесь камеры? Поколению сейчас еще поздно. Этому поколению еще рано знать об этом существовании. Типа под камень. Мальчики и камень просто. День второй. Опять влог. Чек. Влог, да. Так, пёсь какая-то. Там дятел. Блин,
только не видно. Щит. Ну, не знаю, я бы не верила ей. Ну вот, правильно. Я и моя банда. Только тихо. Пойдем внутрь. А где-то можно слезть внутрь? А зачем? Влад, прыгай. Война. Там такой. Посмотреть вот так. А, понял. Да? Ворота подвинь. И тут открывается нам волшебный мир воды. А вот, кстати, видно, что должен быть любой. Да, вот так. Так, а где на таком покататься? Анастасия, подскажите, как так получилось, что пакетов при выезде у вас оказалось еще больше, чем при въезде? Правда. Я много пакетов упаковала с собой. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again.